такой, ребята, лайфхак. Гремят ограничители дверей. Болезнь такая, что ли, у них. 10-го семейства ВАЗ, 12-е и так далее. В общем, купил такие пружинки. Это от газа, от классики. И как бы вам показать-то, короче, там за ограничитель зацепил ее. И вот тут такое есть отверстие. Он ее в натяжку взял. И все. Вроде как бы не спадывает. И все, и она больше не брякает. Вот маленький только щелчок появился теперь, когда дверь закрываешь. Я не знаю. Пробуйте, пользуйтесь. Там я просто зацепил. Так-то до удобства здесь желательно дырочку вот в этом шпиньке просверлить. Ну, как-то так. Всем спасибо за просмотр.